привет! У микрофона, как всегда, Джокер, там Дудка. И сейчас будем записывать Mellow Playground. Или как вспомнил его название. Пишите в комментариях, что здесь делать. Я просто не знаю. Кстати, это же другая версия, как новогодняя прошлого Нового года. Сейчас будет на нее обзор. Но это прошлого года, я не знаю. Ну, просто делаем домик, его сожгем. А вроде с 10. Вот эти. Я только что-то скачал. Ну, не только что там уже было видео по них 7 дней назад. Ну, я не записывал. Даже не заходил в них. Я думал, они скрепляются. А может, правда такую башню построить? Как это будет, как люди башни, и там будет человек стоять. Да. Значит, надо их скреплять. Так. Если... Ой. Что? Это совсем... Да какое-то дерьмо. Давайте, Васю отправим в космос. Давайте Васю отправим в космос. Если я чье-то имя не оскорбляю, просто Вася. Просто хорошее имя такое. Вася. Прям вообще хорошее имя. Так. Его что, привязать надо его. Ну, Васенька. С Богом. Ой. С Богом, Вася! Вася! Прости, Вася! Ё-моё! Василий Николаевич! Вася! Простите. Вася! Короче, теперь Вася испытатель. Вася испытатель, на него испытывают дымовую гранату. Даже не знаю, что это такое. Это не дымовая. А это дымовая? Дымовая? Вася, испытай, это дымовая или дымовая? Это опять не дымовая. А где дымовая? А это что? Это что? Это что такое? Почему она тут была? Да чё оно Вася взрывает? Вася, ее нет, походу. Давай, где? Это что? Да блин, где? Ох, как пулеметка. Давайте ее подорвем. Давайте Васю смерим с ядерной бомбой. И он туда залезет. По ядерным бомбам. Вот Вася. Я этого не хотел. Это не я. Я этого не делал. Все, убрал палец. Чё? Чё она стреляет-то в него? Ладно. Вася, поднимайся. Оп. Оп. Вася поднимается на ядерную бомбу. Вася. Давайте вколем одну. И ты полетишь. Так. Ну. С Богом, Вася! Бомб нету, Васи нету. Вася есть.
Короче, Вася, давай испытывать все-таки бомбу на тебе. Бомба, Вася. Вася это самый хороший человек. Потому что Вася это Вася. Вася, давай тебе Вася. Вася, давай другого. Нет, ну... Так, я тебя сейчас в эту посажу. Короче. Испытание будет. Так, Василька. Я тебя привяжу к бомбе. Ой, какой бомбе? Так. К ракете. И запущу ракету. Вася летит. Вася сделал свой первый полет. А это что? Может, это надо Васю туда положить? Это вертолет. Я хочу вертолет. Маленько приболел. Вертолет сделаю. Я хочу вертолет. Для Васи. Для Васи сделал вертолет. Надеюсь, Вася не помрет. Все, для Васи сделан вертолет. Надеюсь, Вася не помрет. Все, для Васи сделан вертолет. Надеюсь, он не помрет. Такой рэп я сочинил про Васеньку. Про Васеньку. Про Васеньку. Рэп сочинил. И больше вертолета у нас нету. Оп. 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 Где оп? Да что за фигня какая? Не, короче. Ладно. Сейчас подорвем и будем прощаться. Давайте. Прощай, Вася. Там что-то еще выжило? Что-то. Интересно. Сейчас рассеется дым. Как оно выжило, скажите мне? Это же деревянные ящики. Ладно. Всем пока. С вами был Джокер Нинтендотка. И по симулятору кейса больше не будет видео. Ну, всем пока. Пока.